И ну, думаю, не судьба. Вообще, нам с тобой завтра. Хорошо, так сказала, что... Что? Так, ну что, одну пошли. Тихо. Ну, я подсказал, что моя самая блин, Невтрон. Всем привет. Вы знаете, что я играю. Вот. Сейчас я дома. Сегодня это мое 5-е видео. Дайте мне в ударе. Вот чем я не буду говорить, потому что
А пришел. Вот, надо. Еще из меня тут. Я написала в чате самом. Вот мой ник. Вы сами видите? Можете записать на листок. Вот. Кто может поставить на паузу, записать мой ник, и вы можете меня найти. Вот, там есть выполнила. От 4. Я такой уровень. Шипушка, у меня арсенал. Да, с полосками она отвалилась. Он большой. Перчатки. Точно. Вот у меня тоже есть 5 режимов. Любой вкус. Вот есть 5 режимов. Вот это разобротки. Ой, могу свою секунду создать. Давай. Лимит. Кругом 8. Вот это.
Ребят, как вы только что видели, я сейчас выиграл. Так, сколько? Уже 12. Я, наверное, скоро буду заканчивать свое видео. Хотя, может, она еще ночью сниму. Вот, что покажу, что... Сейчас. Что поиграть? А, вот. Вы сейчас все сами увидите. Там можно прокачивать свои танки, как вы уже заметили. Биться с соперниками, играть на двоих. Все четко. Серьезно, награда. Дебил. А, 4000. И изумрудный. Как быстро поднял бабла. Что тут? Не. Бывай. И кто у нас? Серьезно? Блин. Промазал. Вот, потому что вот тут не достану. Блин. Так и знал. Конечно. Подъезжаем. И уничтожим. Он же решил выбраться и так атаковать. Да блин, что такое дело? Он сейчас сверху кинет. Успел. Не думаю, ты делаешь, когда проиграешь.
Блин, только не это. Не. Так, 17. В общем, я сейчас скоро буду заканчивать. Такая игрушка. Ребят, смотрите. Не играйте в это. Блин. Кут мне не нужен. Так. Ой, все. Не играйте в эту игру никогда. Но если вы хотите просто испугаться прямо, то скачивайте. Но я в вашем месте просто не скачивала ее. Можно скачать ее в Гугле, если он у вас, конечно, есть. Сколько уже? Чё так быстро? Вот. Наверное, запишу еще одну. Чтобы записать. Кстати, игра называется Момо Хоррор. Сейчас. Ты теперь не пробуешь, что не пробуешь. Здесь. Все это. Вареники, бейки или вареники. Вот это. Ребят, я еще завтра буду снимать видео, вы не волнуйтесь. Я постараюсь как можно чаще. Кстати, вот это игра через интернет. Критику страйк тоже. Ну, где автоматы, вот это все фан. О, почему с этой игры ты должен тут тебя просто брать, идти вот так вот и выкидывать. Ох, сразу бочку сделал. Что ты здесь мелко? Что ты такой модный думаешь? Что забыл, что? Так это Майнкрафт. Это Майнкрафт. Это Майнкрафт карта. Чего за... Клонился просто. Ты что там толчки? Зарплата висит. Иногда просто не хочется. Значит, так, что теперь ты? Нет, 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 нет. Нет! Нет! Плюс 50. Сразу говорю, тут можно дойти до первого места.
прикиньте, я дошла до второго. До первого тоже, может быть, я доходил. Ну, не снимал видео. Я завтра буду снимать и в воскресенье. Постараюсь как минимум каждый день. Вот. Ну, что могу сказать? Ну, что, я с тобой ушел в игру. Вот. Вы уже видели? Это я... Сейчас, погодите. У меня тут файлы. Давайте вот это. Отмена. Вот это. Вот это. Вот это. Вот это. И вот это. Все. Освободен. Сейчас скачаю еще одну игру. Хотя я скачаю потом. Буду снимать. Хотя я уже ее нашел. Вот это. Обожаю ее. Пускай она скачивается. Ну-ка поиграем в шитик. Еще, кстати, в зону сразу говорю. Да, я не забыла. Гуглин можете найти. Google помогает. Там еще можно балди найти, Грейни, считать. Вот это Муму самое. Ну, кто знает, кто это. Если не знает, кто такой Муму, это якобы демон. Знает свой WhatsApp и знает все о вас. То есть он не гуглит, ничего не делает. Ребята, я не советую покупать. Да, ребята, сейчас на мяснике. Карманник. Отлично. Вот это да. Yes. Так. Отлично, 2000 и 2500. Изгнанник. Посмотрим, что здесь. Ударил. Ладно. О май. Ой, я обожаю. А там уже пишет, посмотри. Двадцать. 2500.
О, А что сказал, посмотри. момент сообщения Помни без малого. марковский код, блядь, сука. Отлично. Не посмотрю. Чё? Закрыть. Так не понял, что это было. Ребята, это вот это меня уже бесит. Покажу, что у меня есть. Смотрите. У меня есть такие, есть вот такие, есть вот такие, есть такое. Видите, я могу прокачать. Вот это не покупал. Видите, это не покупал. Вот это заработал, я покупал. Вот это покупал. Это зачем? Ничего не покупал, вот это не покупал. Это не покупал. Кольчужку покупал. Вот это не покупал, не покупал. Вот это я заработал. Вот это купил. А нет, вот это я не покупал. Вот это я купил. Вот это я купил. Вот эти, как вы знаете, от Лиси и от Женьки на затмении. Плюс еще дается эта печать. Вот. И граничку покажу, что у меня. Сейчас, быстрее. Такая проклятие ворона. Потом доспех богомола. Припленная броня варвара. Кираса имхотепа. Броня центуриона. Кольчужная броня. Доспех стражника. Повелитель крови. Броня Кенду. Мастера. Куртка Ронина. Да, у меня вот такая. Змеиный доспех. Потом кольчуга ученика, бронзовый доспех. Это вам все дается. Варварский доспех. Кожаная куртка. Клепанная куртка. Чуземный доспех. Кираса ярости. Нагрудник кендо. Старая кожаная куртка. И роба. И зачем вообще покажу, что у меня? Выполнено. Вот это нет. Вот это выполнено. Вот это нет. Выполнено. Нет. Выполнено. Проиграй бой. Серьезно? Вот это выполнено. Вот это. Должно быть видно. Сейчас вот это. Любой с демоном, но я проиграв ни одного раунда. Победив в 3 боях с демоном, я проиграв ни одного раунда. Победив в 6 боях с демоном, проиграв ни одного раунда. Вот это одинокий зверь. Я тут много выполнил. И самое главное, и самое последнее. Выиграю раунды после получения шока в затмении. Как дрался. Какой-то, в общем, на рейсе выбил какой пацан оружие. Помню, его просто закинул кулаками, ногами замочил. Вот, да, вот такой профессионал. Автоматически. Вот это уже все приемы. Каждый дает по-своему урон. Просмотр. Мне всех еще надо учить. Научиться им. Вот эти умею.
Это как? Назад и кулак. Вперед и кулак. Что нога? Бок. Вот. Сейчас свернем в игру, которую я скачал. Сколько? Блин. Сейчас, подождите. Он никак не может успокоиться. Сегодня же мужики гуляют. Сегодня же мужики гуляют. Пойду погуляю. Говорит. Ну, я потом скачаю. Может, вот это убралось. Да почему она не убирается? Ребят, я скоро удалю это все. Я немного вот это снимаю. Сейчас, ребят, я приду. Ребят, я тут. Пускай не включено. Я отключил. Это все сохранился, так вижу. А что мне самое любимое? Вот это. Персонаж. Весь большой. Он много зомби. Да, все у меня зомби есть. Транспортов у меня много. Самый последний. Но мой любимый вот этот реквизит. Тут у меня пар. Хотя не. Попробуем пилу. Да, готово. И... Ой. Бум. Заново. Блин. Ребята, кто хочет, может играть без интернета, это абсолютно бесплатная игра. Нет. Реквизит остался, да. А только на это можно. Готово. Старт. Блин. Не, все-таки реквизит. Тут тоже пар. Готово. Транспорт. Моцик. И поехали. Ау, ау, ау. И выше мотоцикл приземлиться. Придобить. О, хорошо. Его опять оторвало. Жесть. Наберись. Почти. Ребят. О, вы посмотрите, как это все было. Go. Скорость. О. И тебе джавоки. Это было так хорошо. Выйти. Вот. Привет, босс. Вот так. Ну все просто. Блин, не получилось. Еще раз. Да, ребята, можно? Ой, еще вот добивает.
Еще раз. И мотор. На. Колесо. Блин. Ты чё стал таким мастером? Отлично дело. Первый левел. Сразу прыгиваем. Сразу башка отлетает. Чем это? Сломай кости 17 раз за бросок. О май гад. Сломать? Хорошо. Сломаю. Ради вас. Бум. Один раз. Нет, скатывайся. Экс. Да, блин, экшен еще продолжался. Если он сразу. Он просто... Двенадцать. Блин, это сложно. И теперь бум. Бум. Ой. Ладно, ребят, это я сделаю попозже транспорт. А это, ну, нужно... А тут что? Ничего. В общем, ребят, сколько там? Я уже буду заканчивать это видео. По-моему, это мое самое большущее видео за все мои просмотры, если не ошибаюсь. Вот, всем удачи и всем пока!